Итак, основные фундаментальные для сегодняшней встречи понятия. Мир – штука цельная. Деление его на части с последующим противопоставлением этих частей нецелесообразно. Целое – суть система взаимосвязанных объектов или совместно, как говорили мои предки. Объекты совместны системы равноценны с точки зрения целого, но выполняют различные задачи и функционируют по-разному. Внутри совместны системы существуют различные течения энергии, необходимые для выживания. Выживание это слишком примитивно сказано, необходимые для жизни системы в целом и для ее роста. Собственно, жизнь нужна именно для роста и расширения функций. Каждая составляющая совместно подобна целому. Смысл подобия понятен. И, соответственно, является цельным субъектом, имея внутри себя различные течения. То есть у нас есть микрокосм, есть макрокосм. Они построены по схожим принципам. Имеют внутри себя течение, стремление к росту и расширению, то есть свое собственное движение. Внутри системы есть 4 выполняемых источника энергии и 1 невосполнимый, называемый жизненной силой или количество энергии, отмеренное на 1 цикл. Или, если говорить про нас с вами, на текущее воплощение. Я буду сегодня говорить, исходя из того, что меня будут слушать те, кто не знаком ни с чем, не читал моих постов, не смотрел моих лекций, фактически знакомится со мной впервые. Жизненная сила, на которую я говорю, отмеренная на 1 цикл, хранится, если говорить про человека как систему, как прообраз любой другой системы, да, то жизненная энергия хранится в почках. Это как бы батарейка, резервуар невосполнимый. Все остальные органы способны восполнять свою энергию. Количество жизненной силы отмерено на это воплощение и только от нас зависит. Мы будем ее бездумно растрачивать и сгорим как вспышка, ничего не успев, непонятно, не ощутить, ничего изменить в своей жизни. Или будем разумно подходить к расходу жизненной энергии и жить за счет аккумуляторов, то есть перезаряжаемых источников энергии, либо вообще внешних ресурсов.